Всем привет! Штормовой ветер атаковал юг Сибири. В Хакасии введен режим ЧС. В Абакане срывает крыши и ломает остановки. Порывы ветра достигают 25-30 метров в секунду. В Саяногорске повреждена ЛЭП. Отключения света произошли в Кузбассе, Алтайском крае и Хакасии. В Красноярском крае разрушен автовокзал в Новосёлово. Бушует травы. Огонь подошел вплотную к трассе в сторону аэропорта Красноярска.